Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що залишаєтесь з нами. Сьогодні у нас в гостях цікавий співрозмовник, який вміє власним поетичним словом підкорювати світ. Хто це дізнаєтесь за мить? А зараз спеціально для вас поетична хвилинка. Ловіть минути вдохновення, живя смішно і не в попад, І розставлять душі двіженія. Гарячий стихотворний ряд. Молиться жаркими стихами, И верить свято в чудеса, И твердо знать под небесами Все слезы Господа Роса. Дякую, що залишаєтесь з нами. Автором вірша, який ми щойно чули, є наш гість сьогодні. Зустрічайте поет, учасник асоціації Аз ЄСМ, член міжрегіональної спілки письменників України, член Конгресу літераторів України. Житомирянин Сергій Шип. Сергію доброго дня. Я вас вітаю щиро, що знайшли час в своєму графіку, що відволіклись від поезії, прийшли до нас розказати про свою нову творчість. Я відкрию секрет, що Сергій Шип сьогодні ексклюзивно підготував для нас нові. І вірші і хотілося б почути, як все починалося. Чи пам'ятаєте, коли відчули це бажання писати вірші і яким був перший вірш? Почав e, писати лет в 15. Вот. Я, я не пам'ятаю свого першого стихотворення. Взагалі стихи того периода, они періоду не остались. І я думаю, це правильно, тому що це ну, виглядало смішно. Вот. Почему я начал писать? Для меня самого это несколько удивительно. То есть я прочитал стихотворение русского классика Иннокентия Анинского. Среди мировых мерцаний светил одной звезды я повторяю имя не потому что я ее любил, а потому что я там с другими, ну и так далее. Назвычайно я думаю, что красиво. да, Назвычайно да. Красиво. И я вот не знаю, как я в таком э, юном возрасте вот вот меня это просто прошибло, прошибло и захотелось почему-то вдруг захотелось написать не хуже. То есть э, не было таких амбиций лучше, но по крайней мере не хуже. И вот так вот я начал э, потихоньку писать, то есть. Э, В принципі, це були такі вещи, віші, звучали навіть несколько над, скажем. <гум> вот. А взагалі, я вважаю, що осмысленно писати я став лет 25-28, вот в этот період. Ось наш земляк Михайло Сич, на жаль, вже покійний написав, якщо душа твоя не плаче, дитинство віршами не муч». Mm. А ви пишете від щастя чи від страждання. И от того, и от другого, и от третьего тоже. То есть любая эмоция, любое событие, любое явление, любой человек, который тебя, скажем, чем-то взволновал, расшатал, образно говоря, вот вызывает вот такую вот реакцию. Вот это вот каким-то образом ложится на, на листок или в памяти чего-то возникает. То есть в мозгах. Ну, так и рождаются стихи. А их что, один из крайних, знаешь, давно написанных, вы нам сегодня зацитуете? Да, конечно. Мы с задовольствием послушаем. Я, наверное, начну с, с лирического стихотворения. Ты неизбежно, как рассвет, я неотступен, как закат. Идем с тобой сто тысяч лет, При том, что нет пути назад, Проходим мы за кругом круг, Листаем мы за часом час Среди царей, солдат и слуг Среди огней, смертей и глаз Таятся в нас и тьма, и свет, Противоядие и яд. Я твой вопрос. Ты мой ответ, закат, рассвет, рассвет, закат. Надвучайно красиво. Спасибо. Чуть-те нежно рассказать, что, чей кто надыхнул вас на эту поэзию? Ну я не могу открыть эту тайну, естественно, <сум> это женщина, естественно, женщина, которой я испытываю определенные чувства. Вот и вот что интересно, понимаете? ты не ставишь себе задачу вот допустим с тобой рядом находится человек и ты вот думаешь вот надо как-то его отблагодарить за то что вот он для меня кем-то является что-то для меня делает поэтому надо что-то для него написать посвятить это происходит опять же говорю как-то непостижимым образом появляется обычно у меня так появляются две первых строчки Появиться вони можуть в маршрутці на вулиці, на роботі где угодно. Навіть здесь в студії может что то поїтися. Незвичайно. Ну, а що потрібно для того, щоб бути поетом? Чи потрібно бути закоханим? Чи можливо не закохана людина також? То тобто, якими якостями можливо має мати поет? Ну прежде всього необхідно то, що називають есть, іскрою, е тобто изначальная даність. Вот я убежден, что без этого ничего не будет. это во-первых, во вторых э, все-таки человек не должен быть сухарем да, скажем образно. то есть в нем должна происходить э, какое-то волнение, какая-то борьба, даже какая-то война возможно. Э, вот все то что вызывает некую реакцию, скажем поэтическую реакцию. Ну и естественно желание. без желания э, ничего не будет. Хотя вот, допустим, принято считать, что чем, чем интеллектуальный человек, чем он больше знает, тем он больше может. Я с этим не согласен. Это, конечно, немало, скажем, интеллектуальная составляющая, это немаловажно, но это не решающее. Ось ми сьогодні, дорогі друзі, в студії можемо бачити прекрасні збірки віршів Сергія Шипа, і ми можемо знайти їх в бібліотеці. Ми можемо а, знайти контакти автора, поспілкуватися з ним, а, розпитати безпосередньо в приватній розмові, можливо, щось автор підкаже, порадить, як писати вірші, як створювати такі прекрасні поетичні збірки. В одній з них. Яка має назву елементарна філософія? Я знайшов надзвичайно красивий вірш, який мені дуже сподобався. Мені багато ваших віршів подобається, чесно кажучи, ми про них скажемо. Але ну особливий город і ночь я з вашого дозволу буквально зацитую трішки. «Но я знаю, ти зможеш помочь в етай урбанистической чаще, мені себя отыскать. Здравствуй, ночь. я с тобой не такой уж пропащий. В откровениях твоей тишины возродится оглохший мой разум. Ставь же желтую астру луны в небо черную вазу. Мне надзвичайно эти его остальные два рядочки дуже понравились. Расскажите, как цей вирш все? Спасибо, что процитировали. Рад, что вам понравилось. Это стихотворение очень давнее. Я даже сейчас не вспомню, когда оно было написано Первый раз, потому что я возвращался два раза к нему еще, то есть это стихотворение имеет три редакции. И вот в данном виде оно уже сложилось в третий раз. Почему так происходит? Бывает, что стихи не оставляют. Вот ты написал его. Вроде бы, а через некоторое время оно все всплывает, всплывает в памяти, возвращается и вот как бы стучится, что-то здесь не так. Вроде бы само стихотворение э, чего-то требует, требует какой-то коррекции, доработки чего-то еще. Вот, так что возраст этого стихотворения вообще, то есть не возраст, а период писания измеряется годами. Я бы, да сказал, возраст... я бы сказал так, да. Но это не значит, что все эти годы я сидел и мучительно писал это стихотворение. Нет, у меня во всех этих вот У проміжок було написано доволі много стиховів, але воно все возвращалось, возвращалось, і от вийшло так. Я скажу, що найбільша радість це чути вірші у виконанні автора. Тому що, так як автор їх відчуває, мабуть, ніхто не зможе так передати. І ми користуємося цією нагодою, прошу вас прочитати. З удовольствием. Ніхто не вірить в чудеса. но мы с тобою знаем точно Чудесно ранняя роса и лист, пробившийся из почки Никто не верит в чудеса, но мы с тобою знаем точно Что есть другие небеса и многоточие вместо точки Одна. Надзвичайно красивий, де я просто заслухався. Я мав таку можливість прочитати цей вірш попередньо, і він мені дуже сподобався. Знаєте, він настільки життєстверджуючий. Да? Тобто про те, що все-таки, мабуть, да, треба вірити, да, як да, я це сприймаю. Надзвичайно красивий. Не секрет. Е по більшому счету, я дуже великий оптиміст. Хоча, общем-то, чоловік я такого, ну скажімо, грустного мировоззрения, вот здесь есть некое противоречие, да, но по большому счету я очень большой оптимист, потому что я верю в то, что жизнь не прекращается, происходит цепочка перерождений, все мы возвращаемся, все мы исправляем свои ошибки, и по большому счету миром правит любовь. Надзвичайно. <грустная> и святом правит мистецтво. И я попрошу вас еще за... зацитовать. <плесная> Давайте весеннее. Да, можно так, так, так. Весна это справде пора кухания, пора веры в краще. Прошу вас. Ага, вот, кстати, будет перекликаться с тем, что я только что говорил. Ага. Абрикосов буйствующий цвет. Пеною ползет из-за ограды. Говоря о том, что смерти нет. И о том, что жизни маловато, облетят пахучие цветы, переварятся плоды в желудках, и настанет время немоты, темноты, что круглые до сутки, но опять с весной придет рассвет, обогреет обнаженность сада, вновь зажжется абрикосов цвет. Белой пеной окатив ограды. Надзвичайно красиво. Я думаю, Спасибо. що для наших телеглядачок це сьогодні надзвичайно така радість. Що ви цитуєте, читаєте свої такі прекрасні вірші? Ну і давайте ще я вам маленьке маленьке питання, дуже коротко і знову будемо слухати вірші, тому що це давайте. велика насолода. Сергію, якщо розставити життєві пріоритети, як ви їх розставите? Якщо запропонувати такі слова, як творчість, слава, гроші, дружба, любов? Вы знаете, для меня очень, вот из всего перечисленного, для меня очень важны три понятия. Творчество, дружба и любовь. И мне очень трудно вот их расставить, как вы выражаетесь, что важнее, потому что они, каждое из этих понятий настолько значимо, что просто теряешься, что важнее. Дело в том, что я думаю, что, в общем-то, это явление одного ряда. То есть, по-любому, творчество – это любовь, да? Да, а, да. Дружба, по большому счету, это тоже любовь. То есть, в хорошем мужском, ну, поскольку конечно. я мужчина, я говорю, это тоже любовь. То есть, вот настолько все переплетено, дружба, любовь, творчество, ну, я бы сказал, что это триада. А гроши и слава, они для вас важны? Знаете, я, конечно, не буду лукавить, деньги всем нужны, всем, конечно. Когда-то я это отрицал, причем это искренне но куда от этого денешься просто я думаю что не стоит их любить просто нужно понимать ну да они нужны ну и не более того понимаете ну как По-другому не виходить в этом мірі. А якщо в продовженні цього питання таке явище як поет, це може бути основним заняттям в житті? Це може бути професією, яка приносить гроші і займатися тільки цим, і нічим інше. Чи все ж таки треба ще, як казала Вірка Сердючка, імети під рукою огородик, Як ви скажете? Да, поет — це не не професія, ні в коєму випадку. Як у вашому житті, так да я зараз скажу об этом. Поэт ⁇ это прежде всего состояние души. На сегодняшний день я могу четко сказать, поэзия денег не приносит. То есть это даже в каком-то смысле убыточно. Почему? Потому что если автор издает свой сборник, он выкладывает за него свои деньги, которые находит где-то там. Ну или в лучшем случае находится какой-то спонсор, вот, который все это дело спонсирует. Но это скорее исключение, чем правило. Вот. Что касательно меня, я вам скажу, у меня был период в жизни, когда я сотрудничал с газетами «Вечерний Житомир» и «Пульс». Вот там мне платили гонорары, совсем небольшие, то есть это даже нельзя было назвать прибавкой к зарплате, вот. ну, на карманные расходы. То есть в каком-то смысле поэзия – дело убыточное, вот если брать мою материальную составляющую, да, или материальную часть. Вот. Но дело в том, что вот именно вот на этом изломе выгода творчества, вот здесь и проявляется то, кем является человек все-таки. Он действительно человек-творец, действительно там поэт, художник, неважно, музыкант. Либо это просто человек, который ищет какую-то выгоду вот за счет, скажем, даже каких-то своих талантов. Надзвичайно цікава ваша позиція. Я повністю її розділяю і пам'ятаємо ми цю гарну газету Вечірній житомир». Я думаю, що якби вона ще існувала, то і були б ті гонорари нашим поетам, письменникам, тому що там уміли підтримувати творчість. Так. <см sotto> <Так. см exercising> і навіть журналістські матеріали були абсолютно творчими. І хто має можливість знайти ту газету в підшивці в обласній бібліотеці, в архіві, то я думаю, матиме велике щастя. А ми маємо щастя сьогодні слухати поезію Сергія спасибо за. За Прошу такі слова. вас ще нам подарувати таку радість. Угу. Те, що от сьогодні для вас актуально, що найбільше до душі в цей момент, прочту таке стихотворення. Ніщо не вічно на землі, ніщо не вічно. Лише путь петляючий в мгно є безконечность. Ніхто не властен над тобою, ніхто не властен. Умение быть самим собой, Борьба с ненастьем. Здесь быть ничтожным или большим В твоей же силе. Ступай же, солнце-пилигрим, За край могилы. Ничто не вечно на земле, Никто не властен. Роса на травах на заре, Слезинки счастья. Дякую вам. І в нас є можливість маленький сюрприз для нашого автора і для всіх вас. Я прошу наших режисерів дати маленький відеосюжет Зараз дивимось. Буває, <му> що вдруг без причин ніоткуда приходить к тебе відчуття чуда. и сердце грохочет, мурашки по коже, и выдох восторга, о праведной Боже. Но вот отлетает мгновение прозрения и снова оковы сухого мышления. Ты все опровергнешь, найдешь аргументы и в раз развенчаешь крылатость момента. Ты напрочь забыл, прагматичный зануда. Душа твоя вечная, родом из чуда. Я дякую нашій творчій групі за таке творче прочитання віршів нашого гостя. Спасибо, очень приємно. А гостю дякую за можливість спілкуватись. Тет а тет е, Я знаю, що ви Сергію є переможцем міжнародного поетичного конкурсу «Творчество без границ». Розкажіть про цю перемогу, чи легкою вона була з ким все Ой, ви знаєте, для мене це відбувалося как-то совершенно неожиданно. Вот, и и я, я как бы ничего особенного и не сделал. Я просто узнал, что я победил в каком-то далеком от меня конкурсе. Происходило это так. Это был 2009 год. Вот, мой друг и поэтический учитель Сергей Дунев, который, кстати, был здесь на эфире как-то. Вот. Он мне сообщил о том, что на базе газеты, литературной газеты «Отражение», это Донецкая газета, проводится такой вот конкурс «Творчество без границ». Международный, потому что то есть он, во-первых, он всеукраинский, во-вторых, а, люди, которые живут за рубежом, но которые общаются, скажем, на русском, на украинском, тоже принимали в этом участие. То есть там было огромное количество а, разных авторов. И вот э, Сережка Дунев э, мне предложил отобрать, чтобы я сам отобрал свои стихи, и эти стихи по интернету закинуть туда, туда куда-то, в осинное гнездо. <сещён> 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 вот, я отобрал, закинули, ну и все, я как бы, конечно, хотелось как-то прозвучать но ну, я ну никак я не думал что вдруг я победю скажем так вот. а через некоторое время вот выясняется то что я победил это конечно было очень радостно вот. мне через некоторое время еще спустя неделю по моему две по почте мне пришла грамотно, грамота и пришла такая подарочная большая толстая весистая книга э, под названием «Песни Южной Руси». Это коллективный сборник украинских поэтов разных, из разных регионов, разных городов. Да, и естественно, вот сам факт э, вот этого конкурса и какой-то моей э, небольшой победы, да, очень приятен, и я считаю, что это такой хороший Пунктик в моїй творческой біографії. Нам приємно, що наші земляки підкорюють такі вершини. Сергію, ось останні події в Україні, зокрема, така суспільно-політична, нелегка ситуація, вони знайшли у вашій творчості? Звісно, не могло мене не тронути. І, вот взгляд, моє мнение заключається в тому. Понимаете, происходит раскол в обществе, очень много ненависти, злости и крови. Вот. Я это не приемлю, я считаю, что никакая высокая идея не стоит того, чтобы убивать людей, лить кровь. Понимаете, кровь порождает кровь, злость порождает злость, и это, это дорога в никуда. Естественно, я писал об этом. Киев в дыму ⁇ это название. И там народ, и тут народ. Но страшные дела творятся, Баблом заткнули, правде, рот. На двери стали потешаться, Любовь топтали в грязный снег, И факелы зажгли живые. Нет оправдания, хлопцы, нет, как нет у ярости мессии. И там народ, и тут народ, но пляшут злобные паяцы, народ перелицован в сброд и кровью начал умываться. Неужто нет на нас креста, неужто выгорели души, как можно с верой во Христа полить, крушить, сметать? И рушить. Вот если можно, я еще одну да, стихотворение да, про прочту, оно в тему. Ради великих идей, люди теряют людей. Ради фантомных миров, люди теряют свой кровь. Кровь проливая в боях, люди теряют не страх, люди теряют любовь все это было, и вновь люди роняют себя, будто бы стая зверя в клочья разносят других, в крик превращается стих. Люди, а скалы идей ваших не стоят ногтей. Я вам дякую, Сергію. Ну, на жаль, пірний час він котиться до завершення, але я обов'язково повинен сказати, що е, загал, скажем, глядач, він більше знає вас як поета, можливо, дехто виключно як поета. Але я знаю, що ви ще й пишете прозу, чи е, найближчим часом, можливо, думаєте про те, щоб видати прозову якусь збірочку, чи десь публікуєте прозу свою? Да, і іменно думаю, тому щоб і е, здати прозу, то є це по Это все в, в, в стадии развития. То есть, я обдумываю, как это лучше сделать. Скорее всего, это будет э, с, совместный сборник и прозы, и поэзии. Я отобрал э, 15-16, сейчас не помню точно, своих эссе. То есть, вот где-то с конца 90-х. Я регулярно записываю в тетрадочку вот, вещи, которые меня волнуют, какие-то размышления, может быть о чем-то какие-то фактики. Вот. И все это я назвал горсть бисера. И со временем я просматривая вот эти вот все записи, обратил внимание на то, что среди них есть такие вот готовые, как бы, эм, ну, надеюсь, интересные вещи. Я готов сегодня прочитать совершенно коро короткую штучку, которая будет за заключать по любому цикл, цикл мой прозаический в будущем, скажем, сборники. Да. Вот я сразу перехожу, да? К да, этому. да. Лунная соната. Знаете? Скажу вам одну общеизвестную вещь. Все наши беды от нехватки любви. Гитлеры от нехватки, Чикатилы от нехватки, Торквемады тоже от нехватки. Удивительная штука, человек без любви – это какой-то другой биологический вид. 300 спартанцев вошли в историю через врата любви к родине, Абеляр – через врата любви к женщине, Томас Мор – вратами любви к правде. Даже Чегевара сумел проскочить. А вот те, кто пробрался черными ходами, пытаясь заменить любовь богатством, властью и вседозволенностью, так и остались в чернильной тени обратной стороны Луны. Конечно, Луне необходима и обратная сторона, но только ее светлая часть делает Луну Луной. Историю истории, человека человеком, а наш белый свет именно белым. Я вам щиро дякую на такие... Підкреслюючі ноці, ми будемо завершувати. Я вам щиро дякую. Ви спасибо сьогодні вам. сказали багато таких меседжів важливих. В першу чергу для молоді, для об'єднання нашого. Хай живе любов, хай живе творчість, міцного здоров'я вам, натхнення і до нових зустрічей. Огромне спасибо. Спасибо. Сергій Шип, поет прозаик наш земляк був сьогодні в гостях. До зустрічі.